Дорогие друзья, приветствую вас на канале Рыболов Копатель. Сегодня мы вдвоем с Владосом приехали, чтобы покопать. Пойдем по лесам, по склонам гулять. Приветствуем вас, Владос. Как настроение? Нормально. Дорога, скажи, не очень, да? О, рапс какой. Машина юзом идет. Так, ребят, собираемся. Влад говорит, вот с прошлого копа крышечка алюминиевая от фляги. Вот это вот непонятно, может бегунок от весов, как вы думаете? Были на них клеймы или нет, на этом ничего не видно. Что-то так бегало. 50 фенигов вон. Пуговки кительные. Один феник. Посмотрите, рапс какой, ребят, просто. Вот она, культура. Говорят, даже пчелы от него дурнеют. Батюшки мои. Сейчас пойдем вот так вдоль леса и на склоны туда. Будем по склончикам гулять, вдоль речки. Обязательно что-нибудь интересное найдем. Не переключайтесь, подписывайтесь, ставьте пальцы вверх, пишите комменты. У кого плохо с YouTube, на Дзен переходим. Ой, какая красота, ребят. Воды много в речке. Как раз самое там вода. Форельку ловить самое то. Но мы сегодня не за этим. Мы сегодня не за этим. Консерва. Это норвежские, по-моему. Ну, да, там что-то. Для вермахта делали. А что тут ключик, да, был у вас? Ну, здесь, да, вот. Висел ключик для вскрытия консерв. Но открывали, говорит, всегда их без ключика. Ножом, штыком, походу. Теряли, может. Сегодня резервную лопату взял, элитную. Буду с ней копать, потому что основная моя на ладан дышит. И это разбирается, ее в рюкзак кинул и все. Сегодня с ней работаю. Под деревом большой сигнал. Смотрите, какая плита огромная. Она корнями оплетена. Ее и не достать. Будет, не знаю, может печная тема. Мертво сидит. Не трогаем. Выкопал вон. Смотрите, какую. Сначала думал стальная, а она бронзовая. Конинка, наверное. Пряжечка. Вот он инструмент подкапывает. Смотрите, какой молоточек резиновый. Чисто инструмент, короче. Это прокладки делать. Зубила. Петли, штыри. Болты. Что-то цветное, да, там? Вот еще зацеп такой алюминиевый. От чего это, кстати говоря, кто знает, пишите.
Интересный сигнал был, ребят. И смотрите, что выкапываю, а выкапываю самую настоящую шпору. О, даже еще и ремешок сохранился. И колесик на шпоре. Круто. Давайте чуть-чуть ее чистанем. Пойдем дальше. Вдоль склона вхожу. Вода как золото. Красота. Шагаю вдоль склона. Такой сигнал приятный, одиночный. И монетка, друзья, по-моему, серебряная. Зильбергрош, вероятно. Ага. Посмотрите, какой сохранчик. Что ты ее руками трешь? Да еще и с песком. Копателям этим руки оторвать. Предвижу уже такие комментарии. Ну что же. Серебро есть. Идем дальше. Сейчас сигнал такой под мхом. Вот тут буквально. Достаю, смотрю, от ящика, что ли, от какого-то пластина переворачиваю. А тут Ахтунг, Цамлер, 2 вольт. От радиостанции, может. У меня такое чувство, что я копнул, и там целый рой. Вон они полетели. Разведчики, надо уходить. Шмели. В земле, что ли, живут. Что, сигнал поймал. И посмотрите. Смотрите на вот это. Вот она идет. Вон она продолжается. И она вот так. И вот туда выходит длинная, не шевелится. Я думаю, то, что тут, наверное, был привод какой-то. А это что-то типа монорельса. И какая-нибудь люлька, наверное, вниз сюда ездила для подачи передачи. Я думаю, наверное, вот так все выглядело именно. Надо покрутиться здесь. Значит, предположительно, тут какая-то движуха и была. Может, переправа какая-то через речку. Подковча. Еще одна. Третья.
4 подковы. И все разного размера. Или это 2 передние. Фу, комара проглотил. И 2 задние. Набор подков, короче. 2 комплекта. Под деревом сигнал, ребята. И что-то похожее по виду. Как будто бы домкрат, я не знаю. Похоже на домкрат. Надо почистить и посмотреть, что это было. Интересно. Даже непонятно, что за устройство. Видите, тут как маятник. Видимо, отсюда что-то закручивалось. Здесь непонятно, то ли это так порвало ее, то ли так и должно быть. Для хода какого-то поршня, может, непонятно. Ну нет, это не домкрат. Явно не домкрат. Это что-то непонятное. У кого есть версии, пишите. Это бронзовая. Элемент кожи. От чего даже не знаю. И вот тут сначала думал, крышка котелка. А она здесь вот с клепками с другой стороны. Непонятно. Может, она сломалась, ее так сделали. Хотя зачем? Смысл? Пуговица кительная по вермахт. Смотрите, в белом окрасе совершенно. Видно даже. Набрел на фундамент дома. Влад продолжает вдоль речки ходить. Вроде половинку кокарды поднял, капусты так называемой. Смотрите, а это, похоже, поилка для скота. Тут вот фундаменты вокруг, покручусь. Был я тут как-то давно. Смотрю, вот все поперекопано. И тогда было, а сейчас еще хуже стало. Ну, походим, посмотрим, ребят. На задворках дома колодец. Вода, как в Хуанхэ. Интересно, глубокий или нет? Блин, как бы оттуда Саманта не вылезла. Пойдемте отсюда. Вон Влад где-то пищит. Смотрите. Ребят, а что это у нас было такое? Переноска какая-то или стул? Или это для радиосвязи катушек? Или ошибаюсь? Не, наверное, стул все-таки. Блиндажный. Влад что-то вызванивает, тут ходит. Ну, покажи. Кстати, ты вот знаешь, что на них клейма на некоторых бывает? Я одну начал чистить. У меня на ней производитель. Да, на стальной. Ну, если хороший сохран, видишь, как бы. Вон еще одна висит. Покажешь эту капустку там или что? У тебя капустный яр.
вкусный яр. Ну что, как прибор тебе, нормально? Блин, ну как бы... Влад перешел с АТ Pro на ORX. Какое твое мнение, Влад? Пока непонятно. Ну, хуже или лучше? Можешь однозначно сказать, пока или нету? Да Точно. нет, ну не хуже точно. По крайней мере, то, что легче, да, хотя бы? Ну да. Блин, жалко, вот хоть бы целая, да, попалась? Да, перерыл там все рядом. Какой кусок это. Такая и нормальный сохран, блин. Вот тут, да? Нормальный сохран капусты. Капустный всякая лист. это самое, лезет цветная, попадается конина среди железной. Что Влад показывает, смотрите, какой что-то зажималось, ставилось. Что это такое, интересно? Может, лампочка какая-то или фонарь, непонятно. Топор, что ли? А, это этот автомобильный козырек, грубо говоря. Да, что-то немецкое. И вот это, наверное, оттуда же. Рядом это было или нет? Да нет, чуть-чуть по воду. Видишь, как здорово. Тут позиция какая-то в глубине. Сигнал и десятка цинковая. Читаемая еще. Комары начинают кусать. А? Комары кусать начали. Кто? Комары? Ну, что-то не парили нас, теперь парили. Какой-то копатель копал с кроновской батарейкой. С Баунти Хантером, наверное. Это хороший знак, значит, он пропустил много. А прибор хороший. Да, прибор замечательный. Из-под дерева сигнальчик. Клещи. Можно обжечь будет. Влад тут еще битую баночку нашел, но механизм целый. И даже клеймо есть. Hauptner ДРГМ. Так вот. Опа, еще инструмент интересный. Инструмент, говорю. Тут такие даже не попадались мне. В дереве сигнал. Заваленное дерево. Звенит труха. И смотрите. Опа. Ложечка. Альпака, наверное. Хорошенькая. Не увидел клеем никаких. Ну, зато ровная.
Забираем. Канина, наверное. Сначала думал от палатки, а потом смотрю, она тут с пупырышками, а еще и латунная. Ну вот еще из-под дерева. Смотрите, какая гигантская кирка. Инструмент. Вроде неплохая, можно забрать. Большая. Ну что, друзья, будем подводить итоги сегодняшнего выезда. Вот так вот получилось. Здесь так и не понял. Ну вот Влад говорит, что возможно тоже наши мнения совпали. И возможно хозяин котелка ремонтировал таким образом просто его. Но как-то это странно тоже кажется. Ведь можно было... Запчастей-то, наверное, хватало. Не знаю, не знаю. Ну, по всей сути, это от котелка. Клейм никаких не увидел. Шпора. Вот тут вот отломленная. Видимо, поэтому ее и выбросили. Вот это от фонарика. Это бронзовая канинка. Вот эти две тоже канина. Ложечка альпака. От каски кламер. Отдельно выкопал. Маленький, но зацепил. 10 фенигов. Зильбергерош. Весьма хорош. Пару пуговок. Собственно, сама вот эта вот панелька, я не знаю. Ну, может, от радиостанции, может, еще от чего-то. Клеща одного снял, кстати. Прям по коже бежал, уже очень маленький. Инструмент. Кирка. Вот этот доселе неведомый. Тут вот чуть-чуть во многих местах он должен двигаться. Можно его обжечь будет. Клещи такие, молоток. И вот это вот почистил. Эту фигню.
Даже не знаю, что это. Как бы можно предположить, что она соединялась здесь. То есть это соединение труб каких-то было. А здесь, получается, как перекрывали это, что ли, все. Непонятно. Может, что-то и совсем из другой эпопеи. У кого будут версии, то пишите. Переходим к Владиславу. Все уже очень грамотно выложено. Механизм с клеймом. Можно будет переставить на... А у тебя есть такие целые, Влад, или нет? Это медицинская, по-моему, если я не ошибаюсь. Молоток. Сделаешь и будешь тонкую работу проводить. Зажигалка. Стальная. Чик-чик-чик-чик. Покуривали. Вот это. Мне кажется, это из эпопеи того же затемнителя, или как он называется правильно. Козырек автомобильный. Алюминиевое колечко. Тоненькое такое, маленькое. 333. Шучу. Это что? Это с камеры, наверное, или откуда? Да нет, это с горелки, скорее всего. А, типа Что натягивался. Типа газовая горелка. сосок, короче, такой. Цветняшка. Канинка тоже. Это вот в сантехнике дома всегда пригодится такое. Ну и капуста, конечно же. Капустный яр. Была бы целая, была бы в хорошем сохранении. Но, а так на 70% она, в принципе, имеет место быть. Дополняют ее вот эти пуговицы. Такой вот результат у нас, друзья. В принципе, походили, погуляли, подышали. Будем собираться и выходить. Дорога у нас дальняя. Спасибо за просмотр. Палец вверх ставьте и пишите комменты. Всем пока. Так, ну что?